дорогие друзья, хочу оставить отзыв о продукте стресс-релив. Сама, значит, пропила месяц назад и получила потрясающий результат. У меня, значит, со мной проживает больная свекровь, у нее проблемы со здоровьем и с памятью. И ухаживающему человеку, конечно, нужны крепкие нервы. Вот. Я, значит, пропив продукт всего лишь 5 дней, и уже я почувствовала результат. Я была спокойная, и сон нормализовался. Вот. Поэтому я рекомендую всем, кто хочет восстановить свою нервную систему, принимать этот продукт. Ну и по рекомендации вот приготовила подарочек к Новому году. Упаковочку взяла в подарок. Так что всем всего доброго.